Вот что точно не стоит делать в Таиланде, если не хочешь проблем с законом. Электронные сигареты, вейпы, айкосы и кальяны здесь под строгим запретом. За использование можно получить штраф или даже до 10 лет тюрьмы. Даже если просто сфоткают с вейпом в руках, снимок могут отправить в полицию. Смятая купюра с изображением короля– уголовное преступление. За такое реально дают до 30 лет. Также нельзя ввозить виагру или корвалол до 5 лет лишения свободы. А еще нельзя загорать без одежды. Штраф около 2000 рублей. И, кстати, легализацию марихуаны в Таиланде уже отменили. Теперь за хранение снова можно получить срок. Так что для многих Таиланд стал далеко не таким привлекательным, как раньше. Если не хочешь попасть в подобную ситуацию, в своем канале публикую всю важную информацию, связанную с туризмом. Ссылка в профиле.